Здравствуйте, уважаемые зрители канала. С вами юрист Валерий Табаков. Сегодня я хочу подробно разобрать в рамках разбора одного из самых противоречивых и символичных дел современной Украины, дело Вячеслава Зинченко, обвиняем в убийстве Фарион. Речь пойдет о фактах, противоречиях, исторических параллелях и о том, что это дело говорит о глубинных трещинах в украинском обществе. Разговор будет серьезным. Присаживайтесь поудобнее, включайте уведомления, подписывайтесь, ставьте лайки. Поехали. Начнем с самого начала. 19 июля 2024 года во Львове в Ирину Фарион, бывшего народного депутата, языковедку, одну из самых радикальных защитниц тотальной украинизации, выстрелили в голову. Через несколько часов она скончалась в больнице. Преступление было исполнено профессионально. Один выстрел – без лишних следов. Камеры видеонаблюдения частично не работали. Следствие быстро вышло на 18-летнего на момент задержания Вячеслава Зинченко из Днепра. Его задержали 25 июля в Днепре, и с тех пор он находится под стражей. Уже почти 2 года. На март 2026 года Шевченковский районный суд Львова неоднократно продлевал арест, последний раз 5 марта 2026 года до 4 мая без права залога. Зинченко вины не признает. Дело уже в суде по 2 статьям. Часть 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство по мотивам национальной нетерпимости в связи с выполнением общественного долга» и часть 1 статьи 263 «Незаконное обращение с оружием». Грозит пожизненное. Но что самое интересное и самое противоречивое в этом деле? Мать Вячеслава в августе 2024 года публично заявила журналистам следующее. Она говорила, что у него, то есть у Вячеслава, есть даже такая футболка с капюшоном, на которой написано «Мой герой Степан Бандера». Он этим увлекался и восхищался. Позже отец Вячеслава, Федор Зинченко, военнослужащий ВСУ, награжденный президентом, в суде подтвердил, сын интересовался украинским национализмом после начала полномасштабной войны, заказывал книги о Бандере, купил эту самую худи или футболку с капюшоном, в разных источниках по-разному. То есть обвиняемый позиционировал себя как проукраинский националист, патриот и фанат Бандеры. А теперь вспомним, кто такой Степан Бандера в историческом контексте. В 1935-1936 годах Бандера и другие лидеры ОУН были судимы в Варшаве за организацию убийства польского министра внутренних дел Бронислава Пиратского. Польский язык тогда был государственным в Польше, включая Западную Украину, Галичину и Волынь. Обвиняемые демонстративно отказывались говорить на государственном польском языке в суде. Это был акт протеста против полонизации и актом восприятия Польши как оккупационного режима. Бандеру приговорили к смертной казни, потом заменили на пожизненное. Он отсидел в польской тюрьме до 1939 года. Потом попал в немецкий концлагерь
А в 1959 был убит агентом КГБ в Мюнхене. Но вот и какая ирония, которую многие, надеюсь, заметили. Парень, который носил одежду с надписью «Мой герой Степан Бандера», обвиняется в убийстве женщины, которая была, пожалуй, самым последовательным и жестким продолжателем идей языковой и культурной дерусификации в современной Украине. Фарион годами требовала полного вытеснения русского языка из всех сфер – образования, армии, СМИ, сферы услуг. Она публично заявляла, что русскоязычные военнослужащие – это москали, что ее внуки бьют русскоязычных детей в садиках, и этим она гордилась. Она призывала к жестким мерам против русскоязычных. Ее позиция вызывала огромный общественный резонанс и раскол. Для одних она героиня борьбы за язык, для других человек, который сеет ненависть и разделяет общество во время войны. По версии следствия и по показаниям сокамерника, есть запись разговора, исследованная в суде, мотив Зинченко – это именно личная неприязнь к Фарион из-за ее позиции. Зинченко якобы считал, что она раскалывает народ, презирает русскоязычных, в том числе тех, кто на фронте. В декабре 2024 года обвинение переквалифицировали именно на национальную нетерпимость. То есть государство обвиняет молодого человека в убийстве по мотивам ненависти к человеку, который сам продвигал крайне жесткую национальную и языковую нетерпимость. А теперь представьте, отец этого парня, Федор Зинченко, на фронте, защищает страну. 5 марта 2026 года в суде Вячеслав Зинченко заявил следующее. «Мой отец, — сказал он, — воюет на фронте. Он уже награжден президентом за оборону Украины, а я должен сидеть. Он не за это воюет, чтобы я здесь сидел, а все остальные гуляли на свободе. Я хочу чувствовать справедливость. Если я сижу, пусть сидят все подозреваемые». Он имел в виду коррупционеров, коллаборантов, которых якобы выпускают под домашний арест или обменивают. Вопрос, который возникает сам собой в этой связи: за что же воюет Федор Зинченко? За независимость, за территориальную целостность, за выживание государства против агрессии? Безусловно. Но его сын обвиняется в убийстве человека, который требовал принудительной украинизации, в том числе и в армии, где служит отец. Закон о государственном языке с 2019 года, усиленный после 2022, делает украинский обязательным в большинстве сфер. Для кого-то это необходимая деколонизация после веков русификации, для кого-то принуждение, давление на русскоязычных, особенно на Востоке и Юге, штрафы, ограничения в работе и образовании. Массового лишения работы именно за русские нет, но прецеденты и давление есть. И это реальный внутренний конфликт. Если сравнивать позицию Вячеслава Зинченко с Бандерой, то нужно сказать, что Бандера отказывался говорить на языке оккупанта в суде оккупанта. Зинченко же в украинском языке
говорит на украинском. Но Днепр – это русскоязычный регион, однако он владеет украинским, позиционирует себя патриотом, прошел курсы БПЛА и хочет вступить в ряды ВСУ. Противоречие тут налицо. И это дело, это зеркало раскола внутри Украины. С одной стороны, радикальная украинизация как способ выживания нации. Ну, правильный или неправильный – это другой момент. А с другой стороны вопрос, а не становится ли она, эта радикальная украинизация, инструментом новой нетерпимости? Убийство Фарион не решило языковой вопрос, но показало, насколько глубоко этот вопрос сидит в обществе. Война идет не за Бандеру и не за Фарион, она идет за право существовать как государство. Но внутри этого права продолжаются свои войны, языковые, идентичностные, идеологические. Как юрист я скажу прямо. Доказательная база обвинения серьезна. Адерологическая экспертиза показывает 99,9% совпадения запаха. Перемещение по Львову, покупки одежды и аксессуаров, признание сокамернику, хоть и он говорил о давлении на него, но мотив, национальная нетерпимость к человеку, который сам был воплощением национальной нетерпимости, это уже не просто уголовное дело, это трагедия и парадокс. Друзья, хотите справедливости? Тогда давайте смотреть на все стороны. Не приписывайте всем бойцам на фронте одну цель – бандеризацию или фарианизацию. Не приписывайте и обратное. Каждый воюет за свое, за дом, за семью, за язык, за свободу. А такие дела, как это, напоминают, пока мы воюем снаружи, внутри остаются раны, которые не заживают. Спасибо всем, кто дослушал до конца. Ставьте лайк, если считаете, что такие темы нужно обсуждать открыто. Подписывайтесь, пишите в комментариях свое мнение без хейта, пожалуйста. Донатьте, у кого есть такая возможность, добровольно. И до встречи. С вами был юрист Валерий Табаков.